Да не, как будто бы реально можно сходить, а? Будь здоров, родной, все, пошли. Что, ты болеешь, что ли? Да нет, что так сегодня просто горло першит и немного чихаю, а? Будь здоров, брат, ты точно не заболеваешь? Если заболеваешь, что, давай лучше иди домой, что ли? Да не, я нормально себя чувствую, говорю, просто иногда чихаю. Будь здоров в 3-й раз, это очень странно, ты уже 3-й раз чихаешь. Да ладно тебе, хорош, все, я больше не буду чихать. Хватит чихать, сколько можно? Я тебе что, каждый раз должен говорить, будь здоров? Иди ты нахуй. Да ладно, все, сори, брат, я что-то взорвался. Завали ты ебало свою уже.